Добрый день, с вами Коробкова Наталья, я психолог и специалист по психосоматике. Сегодняшняя тема – заболевание горла. В принципе, у меня есть отдельное видео, где я рассказываю про ангины, танзелиты, риниты, про простудные заболевания, про насморк. Смотрите эти видео. Но вот сейчас хочу уделить внимание конкретно ангине, танзелиту, полипу в горле, воспаление миндалин, какое-то хроническое, даже рак миндалин бывает, да? То есть про что это переживание, да? Какие переживания запускают такие физические симптомы в теле. Это, как правило, так называемый кусковой конфликт. То есть про что это? То есть у нас же для чего горло? Проглотить кусок, либо исторгнуть кусок, да? А также про самовыражение, про то, что могу я сказать, не могу я сказать. То есть вот часто про это. Поэтому что такое кусковой конфликт? Меня кормят чем-то, чем я не хочу, чтобы меня кормили. Это вот часто, естественно, детские такие проблемы, да? Но мама заставляет есть. Пожалуйста, легко вызывает воспаление миндалин вплоть до ангины. Либо наоборот, мне не дали то, что я очень хотела. И не купили какую-то игрушку, не купили, не знаю, какую-то еду, о которой я мечтала. Мне обещали купить, но не купили. Вот знаете, некая такая фрустрация может вызвать ангины. А дальше это уже просто может триггер. Любой триггер, похожий на эту ситуацию, срабатывает, и вновь ангина, только уже того переживания нет, а просто некий триггер это запускает. Вот. Дальше это может быть и про получение вот у взрослых людей какой-то должности, про получение каких-то финансов, про получение имущества. То есть все про то, что что-то получить, да, что-то заглотить. Я уже, как это есть выражение, я уже на это разинул рот, да, я уже раскатал губы, а мне, значит, говорят: купи себе губозакатывающую машинку. Вот вам, пожалуйста, вот это внутреннее переживание, если оно сильное, если там еще какая-то злость присутствует, не смогли выразить свое возмущение, вообще возмущены до глубины души, вот это все у вас крутится, пожалуйста, здравствуйте, заболевание горла. Кстати, полип в горле, что такое полип? Это значит, что-то нарастает и нарастает, увеличивается, увеличивается. Это как раз вот этот застрявший конфликт внутренний. Дальше срабатывают сплошные триггеры, человек привык реагировать горлом, и нарастает там ткань. Вот что такое полип. Так, хорошо. Дальше, значит, активная фаза конфликта, когда человек сильно переживает, увеличиваются эти миндалины, да, увеличиваются клетки, рост клеток, и в восстановительной фазе происходит распад этих клеток. То есть, и тогда уже появляются всякие бактерии, грибы, которые помогают распаду этой наросшей ткани, этих наросших клеток. Да? А у нас считается как? Если появились грибы и бактерии, то это они во всем и виноваты. Нет, на самом деле они всегда живут в нашем теле, и они просто устремляются, как Чип и Дейл, для того, чтобы спасти вот наши миндалины, наше горло, как раз переварить, чтобы все сгнило, вот это то, что наросло, потому что куда-то должно деться. Вот что происходит. И здесь может быть как раз и неприятный запах изо рта, да, то есть вот такой гнилостный, это как раз когда идет вот такое перегнивание вот этой наросшей ткани. Если, кстати, неприятный запах надолго задерживается, на несколько лет, это говорит о том, что вы просто зависли в восстановительной фазе конфликта. То есть вроде бы конфликт, вот это внутреннее переживание уже завершено, проблема уже решена, но вы внутренне как-то это крутите все равно, то есть вы еще не вышли из заколдованного круга, и тогда это такая зависшая фаза. Так, сюда же идут гнойные миндалины, это вот тоже, это уже фаза восстановления, гной, ночное потоотделение сильное, все такое, это фаза восстановления. Так, ну и соответственно, я не смогла что-то выразить, я не смогла высказать, я умолчала, я это проглотила, потому что испугалась, либо потому что по-другому там было нельзя, да, иначе это привело бы к каким-то последствиям, либо меня напугали, и я молчала. Все, вот, пожалуйста, потом, может быть, здесь любые воспалительные процессы. Так, что еще? Значит, терапия. Ну,
терапия классическая. Выявляем корень, когда это началось. Дальше смотрим, какие триггеры это запускает вновь и вновь, если это заболевание уже хроническое. А, как правило, к психологам идут уже с хроническим заболеванием. Да? Никогда вы один раз заболели и вылечились. Никто с этим не идет. А когда, извините, у вас там ангина каждый год по 2 раза. Вот тогда, да, наша задача выявить, когда это появилось, какие потом триггеры это запускает, проработка и определенные техники на стабилизацию вот уже нового сценария, чтобы не запускалась именно эта симптоматика. Всего вам доброго, все мои контакты есть под каждым видео. До свидания.